Старик и ребенок. Старик ребенка. Или наоборот, кто же кого по улице ведет? Ноги у ребенка подкашиваются, ноги у старика заплетаются. Оба идут, качаются. Эхе-хей, силы мои кончаются. Вздыхает старик, сутулится, ведет ребенка по улице, внука своего, словно бы опираясь на руку его. Как-то они повстречались мне снова. В руке рука, медленно, не качаясь, ребенок вел старика. Гляди-ка, дедушка, вон он наш дом. Еще немного, и мы придем. Thank you.